Что мы знаем о войне? Немного. По рассказам бабушек и мам знаем, что надежда и тревога об ходили по домам. Слухи зависали, как знамена. Дымом застилался горизонт. Многоверстный и многоименный жаждал крови ненасытный фронт. А из тыла за волной волна шла латать верховные промашки. Всасывала мальчика война и выплевывала мертвые бумажки. Каждый шаг к победе и в беде сводки измеряли расстоянием. Даже самый распобедный день был кому-то вечным расставанием. Годы, возвращающие экран, очевидцы в честные романы, навсегда останутся обманом. Ссадины не заменяют ран. Только изредка, за толщи дней, вдруг сплеснет сирены голос лютый, замирая криками детей и застынет сердце на минуту.